Ой, в Корею приезжаем, вот как домой прям. Прям так хорошо. Второй дом. Да, вообще. 외국인이 한국을 방문하고 나서 여기가 제2의 고향 같다는 말을 한다면 어떤 기분이 드실 것 같으세요? 오늘 소개할 두 사람은 한국을 한 번도 아니고 두 번째로 찾아온 러시아인 커플입니다. 첫 번째 방문에서 이미 한국에 완전히 반해버린 이들이 1년 반 만에 다시 한국을 찾았는데요. 태국 방콕, 중국 베이징을 거쳐 인천공항에 내리는 순간부터 두 사람의 감탄은 시작됩니다. 공항에서 시내까지, 지하철역 안풍경까지, 그리고 한국 음식 한 점에 이르기까지. 이들이 한국을 제2의 고향이라고 부르는 이유 과연 무엇이었을까요? 러시아에서 온 발레라와 나디아. 두 사람은 현재 세계 여행 중으로 태국과 중국을 거쳐 한국에 도착했습니다. 이번 한국 방문은 특별한 이유가 있었는데요. 바로 나디아의 생일을 맞아 첫 방문에서 가장 좋았던 나라, 한국을 다시 선택한 겁니다. 처음 방문했을 때도 한국의 모든 것에 반했던 두 사람. 과연 두 번째 방문에서는 또 어떤 감동이 기다리고 있었을까요? Ой, я прошел. Представляете? Ну и все, здесь спускаемся куда-то вниз. Все так удобно, не надо выходить. Слушай, ну после Китая, как будто ты попал, ну после Пекина. Да, Потому что Китай разный бывает, а вот Пекин есть Пекин. да. Друзья, смотрите, когда вы спуститесь вниз, сразу же здесь вот такое вот изображение поездов. Первый кар, второй, третий и так далее. У вас в билете написано, какой карт. У нас первый кар. Первая циферка. Вот Да, и место 9Б. То есть мы идем вперед туда, и сейчас в первую вагонетку сядем, и оттуда как раз на 9Б и 9А место. 중국을 거쳐 한국에 도착한 두 사람. 공항에서 시내까지 이어지는 지하철을 타는 순간부터 감탄이 시작됩니다. 좌석이 지정된 티켓, 깔끔한 시설. 중국 다음에 오니 마치 다른 세계 같다는 말이 인상적이죠. 그런데 이들을 더 놀라게 만든 건 따로 있었습니다. Пополнить. В Тае Здесь же карточки можно купить эти. То есть удобно очень. прикладываешь карту, у тебя открывает. Друзья, еще про удобство добавлю. Вот смотрите, в Корее. Видите, ступеньки, и есть специальные места, где можно вот так вот чемоданчик просто оставить, он у тебя сам поднимется. Тебе не надо поднимать его, тащить. Потому что люди приезжают, ну, с поезда, с самолета, да? Да. И раз, очень удобно. Ну, для людей, Вообще. для людей, Первый раз такое вижу. да. 전 세계를 여행해온 두 사람도 처음 본다는 한국의 지하철짐 자동 에스컬레이터. 그런데 한국 지하철에서 놀라운 건 이것만이 아니었습니다. А, вот 3-1. Он сказал, вот туда, значит, идти. Смотри, он мне увеличил карту и сказал, выходы здесь обозначены цифрами. Вам нужен, вот он, отель. Мгм. Он говорит, на эту сторону выйти. Так, Вот, смотри, 3-1 к этому выходу. То есть они все обозначены выходами, смотри, интересно. цифрами. Да, то есть получается, что если вы скачаете вот это Макао, Да, какао. какао, Какао. Макао, какао, Какао, да. да, и вы сможете вот так вот пользоваться и легко находить точки. 3-1. Да, тем самым можно как бы достаточно бюджетно Да. путешествовать по Корее. Мы сегодня вам все это показываем. Это подземный мир. Вообще, смотрите, здесь просто какие-то сады цветут. Это метро. Это все метро. А это что такое там? Смотри. Это кофейня, да? А, да. Да, кофейня под землей. 카카오맵 하나로 지하철 출구까지 정확하게 안내받고 지하철역 안에는 정원과 카페와 식당가까지. 두 사람은 이 모든 것이 지하철역 안에 있다는 사실에 연신 감탄을 쏟아냅니다. 이날의 감동을 안고 숙소로 돌아간 두 사람. 그리고 다음 날 서울의 또 다른 매력을 찾아 다시 거리로 나섰습니다. На самом деле здесь, в Корее, очень вкусные такие острые сосиски продаются в 7-Eleven. Да. Таких в Таиланде нет. Вообще ассортимент в 7 отличается даже в самом Таиланде, а здесь так тем более. Вот здесь сосиски наши. Вот. Это небольшие, толстые, с сыром. С сыром вкусный. Ну, вот эти вот неплохие были, я помню, мы брали. Да. Вот это, да? Да, с чили. Немного островато. Давай возьмем такую. Давай. По 2500 Да. вон. Где бюджетно поесть? 7-Eleven, конечно. В Корее тоже. Как оказалось, в 7-Eleven здесь места мало, и микроволновку они вынесли на улицу. То есть, говорит, на улице подогреем. Давай подогреем. Надеюсь, не взорвется. Ну все, ждем.
Смотри, стройки какие-то, что строятся даже здесь, в центре, да? Да. Машины гоняют по брусчатке. 편의점 소시지 하나에도 바로 그 맛이에요 라며 환하게 웃는 두 사람. 한국 편의점은 단순히 물건을 사는 공간이 아니라 여행의 추억이 담기는 장소가 되고 있습니다. 그렇게 소소한 행복을 나누며 두 사람이 향한 곳은 서울에 숨겨진 골목이었습니다. Что здесь за кафешка такая? Причем все кафе в таких необычных оформлениях, да? Это ханок, настоящий ханок. Это традиционный корейский дом. Представляете, вот как он выглядит. То есть здесь же вход, Да. да? Со И всех сторон вот получается забор здесь, небольшая территория, садик. внутри. Вот, красота. А также в этих домиках устанавливают теплые полы. И комнаты должны быть очень маленькими. Ну, для Ну, того, чтобы чтобы в было комнатах было тепло. И вот этот сам формат крыши позволяет удерживать тепло Да. в холодное время и в то же время Прохладу. когда Тёплые. жарко, да. Да. Поэтому вот видите, все вот так вот в Корее, не просто так, как говорится, И представляете, это вот целая деревня. из таких вот домиков. Да, очень романтичное, классное место. 수백 년 역사를 간직한 익선동 한옥 골목. 일제강점기에 많은 한옥이 파괴됐지만 한국인들이 끝내 복원해낸 이 골목을 보며 두 사람은 한국의 역사와 문화의 깊은 경의를 표했습니다. 저도 이 장면을 보면서 새삼 느꼈는데요. 우리가 매일 지나치는 이 한옥들이 누군가에게는 이렇게 특별한 역사의 현장으로 보인다는 것을요. 그리고 드디어 두 사람이 가장 기대했던 순간이 찾아왔습니다. Ну как? В Корее говядина особенно вкусная, я не понимаю, как. Это просто бомба. Попробуй. Свининку дожаривать, потому что свинина подольше, да? Да. Вкусно. Попробуй. Я закушу чесночком. Вот, смотрите, я тоже взял кусочек сейчас. Пустим, соль макну. Я еще с чесночком, потому что горло болит. Вообще, Решил поджарить очень вкусно, да. росточки. Лист салата. 기울어진 불판에서 기름이 흘러내리고 직원이 직접 고기를 구워주는 한국 바베큐. 마치 요리사가 직접 요리해주는 것 같다는 표현이 딱 맞는 순간이었습니다. 물도 무료, 반찬도 무료. 두 사람이 왜 한국을 제2의 고향이라고 했는지 이 장면 하나로 충분히 이해가 되는 것 같습니다. 오늘 영상 보시면서 어떤 생각이 드셨나요? 공항에서 시내까지 이어지는 지하철, 익선동의 평화롭고 아름다움을 간직한 한옥 모습, 우리가 매일 당연하게 누리는 것들이 누군가에게는 다시 찾아오고 싶은 이유가 되고 있다는 것. 어쩌면 우리는 이미 충분히 자랑스러운 나라에 살고 있는 건지도 모릅니다. 역시 한국은 알면 알수록 더 자랑스러운 나라라는 생각이 듭니다. 오늘 영상에 미처 다 담지 못한 더 많은 이야기는 발레라와 나디아의 채널에서 확인해 보실 수 있습니다. 대한의 소식 채널은 이처럼 외국인의 시선으로 바라본 한국의 자랑스러운 모습과 솔직한 감상을 생생하게 전해드리고 있습니다. 오늘 영상이 즐거우셨다면 구독과 좋아요를 부탁드리며 여러분의 소중한 의견도 댓글로 자유롭게 남겨주세요. 끝까지 시청해주셔서 감사합니다.